I didn't believe it when they said you were coming back, boss. Not the way you were busted up. Adam, how close are you to the helipad? Almost there. Good. Because SWAT's about to turn this into a PR nightmare. Meet me in the chopper. I'll brief you as we go. Как близко ты с вертолетом, почти на месте. Хорошо, потому что SWAT там уже с ума сходит. Welcome back, Jensen. Didn't think we'd see you around here for a while yet. You know how it goes, Malik. Duty calls. Don't I know it? I was in my wingsuit halfway to the top of the Renaissance Center when I got the 911. But you? 6 months is a hell of a short time to come back from the dead. You sure you're ready for this? Only one way to find out. Roger that. The boss is already on board, arguing with the DPD's tactical response team. They've got the plant surrounded, but Mr. Seraph wants you to go in first. Are you all set here? Because the sooner we take off, the better it will be for everyone. I'm ready. Great. Then let's get airborne. Там была пасхалка, типа того. Впрочем, по-моему, там достаточно сложно ее взять, без скиллов практически невозможно. Помню тоже со второго раза. В трубу залез, там что-то хакать вроде надо. Еще что-то. I told Farina to put us down on a roof. I don't want the crowd seeing you go in. Fine. As long as she pulls you out the minute I'm gone. So what am I looking at here? Who are these guys? Pro-human purists, or so they say. The same purists who've been firebombing limb clinics all over the country. You buy that? Nah, I don't think it's a coincidence they hit us today, only hours after we moved the Typhoon in for assembly line factory. The Typhoon? Megan's team was testing it the day that bastard... Who's on point for these guys? Adam. I know you and Megan were once... Who is on point for these guys? Goes by the name of Sanders. That's him, there. He's an augmented Adam. So he can't be one of the mercs who attacked us. But he did know exactly how to get inside our plant. All right. So how do you want me to handle this? First priority is the Typhoon. I'm keeping SWAT out until you've secured it. As far as rules of engagement go, I'll defer to you. Lethal or non-lethal? Так, ну, попробуем, короче, не убивать никого. I'm not looking to start a firefight in there, just neutralize. Okay. Поэтому выбираем нелетальное оружие. Make sure those bastards don't wake up and warn their friends. You remember what it's like in there? A lot of tight enclosed hallways. But the labs themselves are pretty open. High ceilings. So, you want something you can use from a distance or up close? Short range. The closer the better, I think. Дальней дистанции. That way I'll be sure they stay down. You got it. The Typhoon should be in the factory labs, but Pritchard will tell you more as you go in. I've got him running comms. Terrific. Anything else? Keep your eyes open for hostages. Free them if you can, but the Typhoon is your number one priority. We developed it for the Alphabet agencies, and if we don't deliver it to them intact and still a secret, well, I'm sure you'll get the job done right. Вот так вот. Gentlemen, prepare for landing. Первоочередная задача. А заложники, если получится. Сейчас мы всем настучим по ебучке. Даже заложник убьем.
Так, сейчас будут копы ворчать. Называть меня пидорас, усос. Обвинять во всех смертных грехах. Впрочем, пошли не нахуй. Так, что это нужно? Лол. Эта подсветка, это вообще просто чудо какое-то. Я бы никогда не догадался эту херню поднять. Tell me you're the guy we've been twiddling our thumbs waiting for. SI Security. Name's Jensen. Jensen? Yeah. I thought I recognized you. Used to be on Team 2 till that Mexican town thing went down. I gotta say, you're the last person I pictured taking orders from a CEO. Блин, они хоть бы текстуру подрисовали. Not always for the better. По-моему, еще хуже стало. Feel like getting in there and doing whatever it is your boss wants you to do? Что касается его прически, или вообще как бы лица, это... Because maybe then we can do our job. Ну, в принципе, я знаю, что они будут стоять на месте. Сейчас он начнет уебываться. I got it from here. Sit tight. Wait for Seraph's signal. Like we got a choice. Сиди здесь и жди сигнала от шарифа. Говорит, ну, блять, как будто у меня есть выбор. Jensen, it's me, Pritchard. Where are you? On a roof overlooking the plant. Good. Your point of entry should be through shipping and receiving. Should be, Francis. The hell does that mean? We have an employee entrance there. Heavily guarded by purists, no doubt. So, if you're not a fan of the frontal assault, I suppose you could try accessing the building's roof. Если ты, типа, не фанат мордобоя, то тогда, короче, я уверен, что ты захочешь незаметно пробраться. Дал, короче, координаты самой дырки в заборе или там что-то типа того. Блять, я надеюсь, тут регенерация будет, потому что вот это я зря, походу, сделал. Блять, приседания на си ненавижу. А, блять, нихуя. А, нет, по-моему, все-таки есть. Да-да-да, все-таки есть. Что? Блять, ты что, не зацепился? Давай сюда, блядь. Ага. Декол. Хуесос, блять. Так, F5, да, сохранение работает, отлично. Что-то у меня прокачка. Я помню то, что в обычном режиме мне не давали такой хуйни. Ну, в смысле, у меня не было две батарейки. То есть, походу, из Стима, что ли, скачались мои сохранения. Так, это какая-то шняга. Похоже, кстати, очень. Но вообще-то нет. Я помню то, что у меня насчет хака все было. И вот эта хуйня у меня была. Не, не похоже. Они там говорили, какой-то, блядь, режим Game Plus, когда вся прокачка остается. Я что-то ни хрена этого не нашел. Геймплюс, блять. Сука. Хотя смотрел внимательно, там всю менюшку задрочил. Блин, вот сейчас бы подтянуться, как батле. Сука, блять. Суперсолдат, ёпта, подтягиваться не научился. Вон стремянка стоит, ну все похуй. Придется ящики юзать. Блять, ну выстрелы забыли. Все, пиздец. Да. Лол, практично. Как будто бы и не суперсолдат какой-то, а просто какой-то хуесос. Два выстрела. И он, наверное, там еще истек бы кровь, если бы вовремя за угол зашел. Тем самым укрывшись от выстрела. О, блять, а вообще-то пушка ведь лежит. Я ее не заметил. Так, там надо
Нет, нихуя, это мы уже выяснили. Так, здесь патрончики. Блять. С этой хуйтой осторожней. Слепой вертолет. Это хорошо. Зараза, этой хуйни мало. Надо правильную хуйню сделать. Блять! Ты шутишь, что ли? Пидорас, блять. Как там? Ага. Правую кнопку мыши. Алармит. Ну сейчас он, блять, втык получит. Хуёбок. Блять. Дай пушку. Чё, кстати, одним мудаком меньше. Давай сюда. Причем снайперские патроны были. А где снайперка? Так, сохранится, раз такая хуйня. Спокойно. Че, они там зеленые? А, это сватовцы. Блять. Мать твою. Блять, что с тобой? Охуеть, ну и физика. Блять, да стой ты нормально на ровной поверхности, ты ёпта. Сука. У меня есть, короче, шокер. Эй, говно! Эй, я здесь! Уберите эту хуйню с моих глаз, блядь. Блядь, говорю же, уберите нахуй. Блядь. Пошел нахуй. Чё? Я все равно не могу? Блядь, главное, вот этот хуй, он просто вообще поразительный человек. Блядь. Это нахуй... Это даже не смешно. Вот на эту хуйню можно, а вот... Блядь! Блядь, шутан 2011 года. Апгрейд, блядь, сделаем. Хуеет, блядь, вы сделаете. Одна только польза этой комнаты, что... Вот. Собственно. Что здесь шуметь можно? Ну иди сюда. Ублюдок. Ублюдок, мать твою. Ты думаешь, ты меня трахнешь, я тебя сам трахну. Иди сюда, мать твою. Блять, из того видоса. Опять, блять, мне туториал по стелсу, блять. Суки. Блять. Так, это мне. Блять, нищеброд. Даже спиздить нечего. А, вон там дыра-то, ёпта. А я тут комедию ломаю. Спецназовец наверху, по-моему.
Да. А вон хуесос. Хуй знает вообще, что это летает. Yo, anyone there? Ну да. Иди сюда. Ты что, прям сюда придешь? Так, Юмания, Ника. Там, по идее, еще патруль, ну, блядь. Охуительно. Охуительная история, блядь. Ёпта, блядь. Да иди ж ты сюда-то. Блять, у меня от этих игр скоро нервный тик разовьется. Я, блядь, на F5 нажимаю каждую вообще секунду. Старые игры без чекпоинтов, это, конечно, блядь, как ВКонтакте без его скрипта. I'm happy for you. Блядь. The typhoon is in the factoring labs. There's an elevator just past the assembly lab that will take you to it. Хуесос, блядь. Так, а чё? Новости? Ну, самое время. Шуметь хочу. А здесь пиздец, чувак. Здесь, короче. Ну и чё ты ходишь-то, мудак? Заходи внутрь-то. Мать твою. Блять, да чье? Ну, причем один заалармился, это хорошо. Ну и чё, блять? Это значит внутрь заходить не на. А, блять. Хотя, если два раза куб подряд нажать успеть, должно все быть ок. Ну, чтоб труп, блядь, не увидели. Я знаю этих пидорасов. Через стены видит, блядь, когда надо. Ну уж патронов столько, что я могу всех по хедшоту расстрелять тут. А, так. Часового сняли? Окей. А, нет, блядь, это как раз таки не был часовым. Как раз таки был просто стоящий. Зато часовую теперь, наверное, можем снять. Раз вне, блядь, радиус видео. Нет, блядь, зоны видимости. Блядь, ну, короче, вне зоны видимости. Ну давай ты, ёпта. Больше всего ненавижу в этих моментах, это то, что вот они вот так вот стоят и смотрят в одну точку там, не знаю, хоть лодыжку почеши там, встань покури, блядь. Ну, ты стоишь как дебил.
Виктор свой, блядь. Так, оп. Блядь, два человека. Ну ладно, хуй с вами. У меня просто нет этого скилла, чтобы за раз одного, двоих точнее. Бля, там два. Не, нельзя, нельзя. Я третьего не видел. Да ну нахуй! Наверное, квиксейв ближе всего. Ладно. Ну, по крайней мере, у нас что тут? Ну, тут, блядь, может, кстати, чувак быть. Надо по-быстрому напиздить данных. Блядь, тут хуйня какая-то ебучая. Сюда. Да ёб твою мать! На куш нажимаю! Вот дерьмо-то, блядь. Прям пиздец, плечом не повернуться. Надо обязательно, блядь, чтобы вот полностью, блядь, перед ним стоять. Там забеспокоился. Нормал. Ну, как раз тут бичары, которые. Yo, here, вот так. Как ну? Как ну ФНАФ-то, блядь? Ёпта, блядь, он главного не видит. Ах ты ж мать твою. Он там лежал вообще просто. Когда я его начал тащить, он забеспокоился. Попробую обойти карач. Блять, ёпта. Вот так, блять, первый стейдж по стелсу.
остается только пожелать, чтобы сюда не пришел никакой ебанутый часовой. Так, что у нас там? Типа наверх, что ли, надо? Ну ладно. Да что-то не похоже, вниз надо. Это патрончики вот. Так. Единственное, что мне здесь дико нравится, это вот, блядь, ну, нет, блядь, перепутал игры. Тут, короче, мне казалось, что можно лихо так съезжать по перилам лестницы. Казалось, что нельзя и не лихо совсем. Ёбаный рот, блядь. А чё это, блядь? А, инвентарь. Вот это вот что? А. Во, контужен гранат. Вот это, блядь, сейчас попробую. Казнил, бомжи ебучие. В карманах одни бутылки и патроны, блядь. Так, что у нас тут? Во, я их в толкан всех спрячу. Точняк. Блядь, да что ты? Ёбаный рот, тащись. Так, пойдет. Теперь ты. Ну, зацепился за угол, все, тащить невозможно, операция дропается. Потрясающее решение, блядь. Всех мусоркой пиздить. Вообще потолка. Все та же хуйня. Ёпта. Они пушку деплоют, блять. Даже прятать их не надо. Пушка еще типа не готова. Блять, да дай ты. Так, ты, короче, иди нахуй, человек в мешке. С тобой такая же история. Оружие детям не игрушки. Сотрудники высокотехнологичной корпорации даже на компы свои не блокируют, когда уходят с работы. Ебанись. Просто. Так, а что за хуйня? Я здесь был? Да, похоже на то. Нет, что? Так, поднять эту хуйню не могу, ибо тяжело. Надо на самом деле вкачать просто скилл, чтобы он смог поднимать это говно.
У меня, блядь, вообще сейчас скиллов нет. Хотя... Ноль. Available Praxis. Блин, вот это, кстати, начало игры ебанутое. Вообще реально, у меня в запасе всегда было где-то примерно 1-2 Praxis'а. На случай, там, если будет какая-нибудь непроходимая хуйня, и срочно понадобится что-нибудь новое заюзать. Тут вообще ноль, блин. Маневра никакого нет. О, вот здесь поживлюсь. Я помню, что здесь дохерища всего должно было быть. Че-то, блядь, как-то, по-моему, урезано. Патроны вшивые, которые, в принципе, сейчас и не нужны. Блять, не боюсь. Ёпта, откройся. Ну. Jensen, I just tried to unlock the assembly lab door, but my override codes aren't working. Someone's changed the protocols. What? Didn't you plug the... I'm on it. But until I find this particular breach and fix it, you'll have to hack the door manually. Pritchard out. Короче, там у него доступа нет к системам внутренним. Кто-то, короче говоря, изменил его протоколы доступа. Там, типа, жалуется бедный несчастный. Вот Дженсен, типа, такой, ты же, блядь, заткнул дыру в фаерволе. Он говорит, ну, блядь, не получилось. Извиняй, братюнь. Типа, работаем. Придется, короче, вручную тебе хакать, блядь. Так. Тоже мне, блядь, хакеры. Нищая хуйня, она яйца не стоит. Access grant. Открыто достижение первый взлом. Ёбаный рот, блядь. Куда деваться-то теперь от вас? Я ж теперь хакер, блядь. Вы ж теперь будете меня ВКонтакте просить взломать. Так, здесь пиздец. Не, эту хуйню помню. Блядь. Господи боже, ты убил его. Нет, мужик, я же на это не подписывался. Не хочу в тюрьму. Я хочу тебе говорить, это... Он, короче, там бомбу поставил, и если... И, типа, короче, есть шанс, что разъебут всех залогов. Ну, что-то примерно такое, типа того, что они завалили, типа, охранника или залога, а он там, типа, оправдывался, что, типа, он сам напросился, там вся такая хуйня, ну, как обычно. На самом деле, просто психанул и нажал на пусковой курок. Ему там говорят, чувак, блядь, мы на это не подписывались, в тюрьму же все поедем. Ну, типа, заткнись нахуй там, и все такое. Блядь, как тебе вам лучше подойти-то тут? Блядь, ну, суки! Потянулся за патронами. Так. Ну, наверх их звать, точнее, привлекать их внимание наверху, это вообще бесполезно. Я знаю, что я сделаю.
Ёпта, вот так. Точняк. Вообще просто. Тут, по-моему, какой-то хуйсос идет. А, и там, блядь, это... Могу не успеть. А он идет сюда. Нет? Не идет? Тогда он просто подождать, пока камера отвернется. Или тихонечко сделать это все под ней. Блять. Блять, ты ж... Мать твою! Ёбаная система. Сука. Ненавижу эту хуйню, когда надо на время все это делать. Ёпта! Нихуя, блядь! Говно. Второго придется либо шокером, либо так. И быстрей. Паскуды. По телеку говорят, что типа не скрывает ли что-то Дэвид Сериф. Все буча из-за того, что эту хуйню штурмует. Ёпта, ты хуй закрылся? Что? Хуя не модные, блядь. Всю проводку объебали. Это, наверное, это камеру пытались обойти. Burn in hell. Горите в аду, шерифы. Так, блядь. Пахачить опять надо. Так. Что у нас тут? Блядь. Сюда. Ну, сука, блядь. Просто мразь, блядь. Ну, давай ты, блядь, давай. Да ёб твою мать. Да что ты, блядь, кнопок не слушаешься. Сучка. Access granted. Device unlocked. Чё-то как-то очень легко вообще просто. Да пиздеца. Да пошёл ты нахуй. Хуёбок. Я, кстати, могу реванш взять. Отсюда их наказать гораздо легче. Я уж думал, блядь, это хуйня. Блядь. Да хуище, просто, блядь, да хуище. Нихуя себе, блядь, вы! Пацаны, у вас патроны-то кончаются? Потому что, блядь, у меня терпение кончается. Блядь. Сука. Блядь, да ёбаный рот. Натурально, блядь, со всех сторон.
Да я рот твой ебал, блядь. Глаза с... Блядь. Я хоть стрелять не буду, да? Пысос. Хорош, блядь, давайте поближе подходите. Блять. Какая-то хуйня вышла. Так. Суки, вы все поплачетесь. Я вас всех разоплачу, блядь. Блядь, твою мать. Блядь, тут таком-то нету. У них все в поле зрения всегда. Не всегда? Хотя. Ура! Че, блядь, там сверху что-то? А! Блядь. Вообще, вообще не прикольно. Тебе лучше, блядь, хуй вообще сосать. Кто там ближе-то все? Точно. Че там, блядь, поехал, что ли? Сейчас на пол срать начну. У меня 88 жизней, блядь. Знаешь, что лайк. У меня, короче, гранат-то не осталось тех замечательных. Нет, у меня только спиртное. Могу бутылку в них кинуть. Да ёп... Ах ты ж, блядь. Кстати, а почему не попадает? Странная хуйня-то, блядь. Ты автомат, что ли, не можешь ниже опустить? Ниже перил-то, блядь. Ну так, блядь. Так, надо, короче... А, вон они там орут. Газ-то не пустили им еще? Нет, вроде. Чуть не просрал, кстати, этот момент. И что, это стрелять по мне? Нет, ты будешь промахиваться мимо меня. Ну и здорово. Блять! Так, осталось два хуесоса. Уже более реалистично. Ты да успокойся, блядь. Да мне не надо больше, блядь, ты последний хуесос на этой планете. С пистолетиком. Что, блядь, лайкает? Как ты, блядь, мажешь? Блять. Keep running, asshole. Это чтоб тебе больнее было, мудак. Суки, блять. Надеюсь, вас отпетушат в тюряге. Это что, патроны? Какая-то хуйня собралась. Люди
здесь бэкграунд, который переводить не хочется, потому что это уже все читал на русском языке. Вроде кодов нет никаких. А, нет, блять, access code granted. Потрясающе. Вот так, Richard, good word to Seraph. I found the hostages. I'm relaying good news, I hope. They're safe, and they're staying put. SWAT will have to expel them as soon as I've got the prototype. I'll tell Seraph, but don't take too long. Блять, а хули... А, вот, на среднюю кнопку, на самом деле. Я-то думал. Listen up. I need you all to stay calm, keep your voices down, and wait here for SWAT. The plan's not clear yet. Not clear, but those terrorists, they've got my wife. Your wife? She's the manager here. Типа террористы еще остались, а у него жена, которую спиздили эти как раз эти террористы. Они ее забрали, чтобы там... They were looking for evidence of some kind. Please. Чтобы открыть здание администрации. You have to find her. Ну, я постараюсь. I'll do my best. But right now, I need you all to stay here and wait for the police. Can you do that? Yes, of course. But please, hurry. You said they were looking for evidence? What kind of evidence? I don't know. They're purists. They think the body is sacred and shouldn't be tampered with. They probably ебать, want something кресло, that will implicate us in moral wrongdoings. Did they know about the typhoon? It's a top-secret contract. How could they? And we only moved it in a few hours ago. Лучше бы они крупные планы этого креста не брали. I don't think they expected anyone would be working today. And now that they're backed into a corner, you have to find my wife, please. Блять, чувак, у тебя волосы сквозь кепку прорастают. That was too close. They were going to kill us with poison gas. What kind of people are we dealing with? Очень сильно переживает, что вы хотели отравить, что типа... Насколько же мрази ебаные. Так, что это? А, я как бы мог здесь пройти, никого не обезвредив. Надеюсь, как бы я еще и кошерно вылезу в том месте, где нужно, чтобы не идти лишние метры по коридорам. По крайней мере, если бы я шел просто по коридорам, я бы, блядь, не взял 85 кредитов. Суку, даже чизбургер не купить на эти 85 кредитов. Так. Это я где вообще? Ага, это... Практически самая первая локация. Ну, здорово. Короче, мог бы и не лезть. Так, камера. Давай, блядь, уёбывай. Сука, блядь, чуть жёлтый стало. Подозрительность. Всё, теперь можно точно уёбывать. Сразу до хуесоса. О, мне, кстати, 125 жизней почему-то. А тут пиздец. Чего, блядь? Вы охуели там, что ли, блядь? Так, тут какой-то...
убитый Виктор Цой. Он вроде даже не один. Ёба! Ёба, ёба, ёба! Блять, их больше, чем казалось, начать. Какие же вы косорылые, охренеть можно. Привет! Блять, кстати, я мог бы сейчас спиздить там какую-нибудь пушку и просто сейчас вынести всю хуйню эту. Просто это не так сложно и не так захватывающе. Вот я пушку, кстати, спиздил, если что. Да, чё толку-то, блядь? Ну, видишь ты меня, и что ты сделаешь? Хуесосина. Секретарь лог, блядь. А, ну да, я вспоминаю, что не отсюда понабегает. О, гранатка. Полезно. Копы. Иногда, кстати, за то, что лазишь в эти хуйни, дают дополнительные очки. Вот, например, как сейчас, путешественник. Что, блядь? Плохой захват? Я, блядь, так это отодвину. Вот. Поехали. Хуесос патрулирует. Опять тревелер. Так мне и праксис дадут. Включу какую-нибудь штуку. А, там эта хуйня. Ну, то есть это турель, короче. Вот я как раз сейчас за ней, походу, точно. Я могу... Нет, я сейчас ее не могу двигать. Ну вот, сейчас будет заставка. Глаза такие бешеные. Step away from the console. Now! Richard, you still there? Where else would I be? Richard, patch me to Sheriff, now. Соедини меня с Шерифом. Adam, it's David. You got the Typhoon? Yeah, but you were right about there being something more behind this. Because I've also got a dead purist in here with some pretty interesting cerebral implants. Don't touch him. We'll need an expert to recover his neural hub, in case it's booby-trapped. Copy that. What about Sanders? SWAT's pressure me to let them off the leash. Find them before they do, and deal with them. Это была консолька, которая перепрограммировать позволяет. Че ёбаные нахуй турели. Блять.
мне ж пофигу на эти турели. Мне сейчас, по идее, надо идти в эту... Как ее? Ну, в обход, в общем. Лифт какой-то, по-моему, должен быть. Или нет? А, вот дверь. Сквозная серверная. Квадратные машины стоят, пальба там, хуй просышь, кто в кого стреляет. Так. Вот тут, короче, сейчас будет очень сложная шняга. Тут надо прям реально по-английски понимать, что говоришь, потому что нужно будет педика уговорить. Та-дам. Чего, блядь? Вы хотите сказать, что эти говнюки меня спалили? Как же интересно так получилось-то? Блять, так, здесь, короче, надо радикальные меры применять. Нужно сожрать вот эту хуйню и вот эту хуйню. Лежать. Хуя себе, блять, 20 холлов поставили. Очки твои, мамаша, посмотри, блядь. Ах, тишина. Пароли. Ищи пароли. Ну, это на самом деле все хуйня, этим не пользоваться, потому что... Чё это вообще? А, это пивко. Потому что вот эти все взломы компов — это отличный способ прокачать лишний праксис. Револьвера нету, а патрон уже, блядь, хоть жопу жуй. Так, похачить. Ну вот, как я говорил, это потрясающий способ прокачки, просто. Пытается мой Анус спиздить. Просто эта ебучая консоль, она очень иногда хуй отзывается. То есть реально говно.
Нажимаешь ей там, всплывает эту менюшку, там выберите действия. Так. Вот так, да. Я и забыл, что можно удалять. Бать. Даже не засекли пока что. Вот это я зря, блядь. А уже поздно. Блять. Должен успеть перейти. Хуёв тут, блять. Ладно, пока она там дуплится, я в другую ломанусь. Сука, ненавижу. Так, ошибся вначале, и все. Все просрал, блять. А, тут уже два узла, кстати. О, шикарно. Реванш, 2 очка. Блять, нихуя, она вообще не дублируется. Сипаркер. Так, теперь ломимся в нулевую. Блять, нулевая опять сверху. Сука, мудак, блять. Блять, когда я смотреть-то начну, что я хакаю. Так, где нулевая? Уберите это, блять, ебаный минус 2. Вот. На самом деле можно смягчить еще раз. Ебать. И это все без палева. Балалайка. И даже червячка дали. Так, надо выкинуть бухло и, короче, взять червячка. Вещь нужная. Блять, он все равно червячок не уместится. Нахуй, короче, вот это говно. Это что еще такое, бля? Спрей брать нельзя. Так. Нам в самый конец. Плюшки. Плюшек просто нет. Вот эту хуйню можно только в оборонных целях брать. Вот это по центру на виду. Ну конечно, блядь. Давайте, блядь. Блять, блять, блять. Ой, я, короче, червяка потратил случайно. Хотел бы не тратить. Ну и хуй с ним. Так, плюшка одна. Чего предлагаете тут же? А, тут либо на пролом, либо обход. Ну, если я пойду в обход, я еще плюшку заберу. Так что? Блять! Не заберу. Потому что плюшка только в одну сторону. Конечно, блять. Я, блять, на другой-то не рассчитывал даже. Access granted. Для снайперки. Че, я все похачил, что ли? Что-то очень... А, нет, вот еще целый ряд компов. Только хотел сказать, что-то быстро. Нихуя не быстро. Так. Блять, жадность меня сгубит, нахуй. Access granted. А нет, нормально, вообще заебись.
Так, куда же, блядь? Плюшек нет, нихуя нет. Остается только одно. Лол. Заспамил, короче. Это его очень сильно замедлило. Лол. На каждом шагу буду спамить. Лол, а он там вообще? Сейчас я его трахну. Access granted. Отлично. Скрипт-киди. Школа-скриптер. Да, бля, я был таким когда-то. Так, куда мне ломиться-то? Так, сюда. Блять, вот, кстати, не очень хороший путь выбрал. Вот, блять, он отсюда и пойдет. Ну, конечно. Access granted. Все. Так, блядь. Хуя ломал уже? Хуя тут, блядь, не ломал. Я уж, блядь, реально уже не ориентируюсь, где я стою, возле чего. Блядь, подожди, Бэт. Тут как-то можно ебучка, блядь, ну, Бэт. Ебучка как-то можно вертеть. Вот, на средних вам хамеши оказался. Так, куда мне ломиться-то? Мне направо вообще надо, ну вот плюшку забрать еще бы. Так, значит, сюда. И, блядь, только в тройку. А это пиздец, надо к обороне готовиться. Access granted. Вот так вот. Блять, Притчер всем говорит, что, блять. А, сервис хэд был been restored. Что-то падало, какой-то сервер. Он тут обычно всем говорит, блять, меняйте пароли, блокируйте свои компьютеры, вы заебали. Похоже, все. Вся нудная хуйня закончилась. Пора готовиться к диалогу. Так. Школар, блядь. Вообще-то вроде дают, типа, как бы ученый, или хуй знает, что это такое, помню. Ну, что такое школар, я не знаю. Может быть, то, что я думаю. То есть не все. Не, блядь, я вот, короче, вообще с этой хуйней туда зайду. Чтобы вообще просто охуел, дичайше. Don't lie to me. Не лги мне. Я не хочу тебя ранить. Ты гражданский. Я буду, если ты мне оставишь выборы. Ты никого не ранишь. Ты ее оставишь. Вот, смотрите, цепной пес Серифа. Смотрите, мы нарушали закон. Заткнись. Ты везде устал переводить. I found your attack dog in the factoring labs, trying to cut through security with his implanted hackware. Nice try, Toto. Про хакера рассказал. But I would never let one of you freaks on my crew. Ah, back off! I've got business to take care of, understand?
What you say is true. And I'm not saying it is, we hear. But I gotta check things out. So me and La Vieja. Надо с ним договориться. Он потом, короче, даст плюшек. Так. Блять. Я точно не помню. Take it easy. I've got as much interest in finding out who's behind this as you do. I won't stop you. What are you doing? No! No! Quiet, puta! Don't make the man do nothing stupid. You just stay back, and we'll all be fine, Cholo. Блять, блять, блять! Не на то нашел! Stop right there! Ах, ты ж мой... А че, не убьют? В общем, все умерли. Так, надеюсь, это лоуд. А, да, блядь, я мудак, это лоуд написано же. Не на то нажал, ебать его. Сука. Так, скип. А, отпусти зэка. You know I can't let you go with her. Stand down, Hanser! I told you, stand down or this bitch is dead! Bullshit. You're bigger than that. You don't kill civilians. Damn right! I'm a decorated vet. And I won't be jerked around. I need to find out who's behind this, and right now the boss lady is my only ticket out of here. Listen to me. Whatever's going on, it's big. You've got a better chance of getting to the bottom of it if you work with me. But I can't do a thing until you let her go. Are you stupid? I don't work with Oggs. God, you must think I'm some kind of moron. And who can blame you? Because it's exactly what it must look like to everyone right now. Trapped in here by the cops, and my only option is to take a hostage. How screwed up is that? You got a lot of nerve insulting me, considering your success rate today. You were played for a fool. You led your people into a trap, and now you're on the verge of getting yourself killed. Unless you let her go. Did I ask for your opinion just now? I can't listen to you. You're as bad as the cops. They plan on shooting me the minute I walk out that door. I got nothing, I'm screwed. The cops will be looking after civilians. They're too busy to worry about you. But if something happens to her, you will get their attention. Their priorities will shift, and all you'll accomplish is getting yourself killed. That sounds reasonable. But I don't know. You know what? We're done talking. The puta who tricked my brother thought he had his beat. But we are so much tougher than Camino. I'm gonna go find him and anybody else who helped him. And when I do, they're gonna see the Angel of Vengeance in action, baby. Черт, вот здесь надо было нажать. Нажимать, что они тупые. Блять, так. Что-то, по-моему, из этих двух. Is your whole family this stupid? The workers being here tonight was part of the hacker's plan. He was counting on you using a hostage, so you get yourself killed and tie up a loose end. You're stumbling right into another of his traps. No, I'm not. He... God! I almost fell for it again! No way, man.
He's not suckering me twice in one night. Смотри, получилось. Get lost, Tika. Блять. Его просто надо тупым называть почаще, все будет хорошо. So let me go. I got played here too, I see. I've got as much interest in finding out who's really behind this as you do, Cabron. Yeah, well, maybe I'll owe you one. But I promise you this, someone's gonna pay. I'll look over there. Adam! Still's going. Adam, what's happening? What's your situation? Adam! Sanders is gone, boss. But I'm pretty sure he's just a dupe. Somebody else set this up. Damn it. Okay, I want you back here now. The admin building has a rooftop terrace. Meet Farida on it. Copy. Jensen out. Алла-ла, блядь, алла-ла. Are you alright? I'm fine. I'm fine. Just a little shaken up, but... What about the other hostages? My husband was with them in one of the assembly labs. And I overheard talk about a bomb. Don't worry, they're safe. Oh, thank God. When those men surprised us... Mr. Jensen, they should not have been able to get in. With the typhoon being moved in and all, I double-checked the protocols myself. Yeah, I expect Pritchard's doing the same thing right now. Stay here. DPD will want to question you. But you and your husband should be reunited soon. Thank you, Mr. Jensen. You're a hero. Вот так. Самый сложный вариант из всех возможных. Так, что... А, там все внизу не было. Блять. Здесь что-то поломали с мышкой в этой менюхе. Тут, короче говоря, тыкать на нее нельзя. Че, я там не все прочитал еще, потому что. Блять, ну конечно. И, блядь, похачить? Как без этого-то? Один вариант только. И сразу сосач. Тут вообще дно. Access granted. Эту точку удали. Спам. Спам. Кстати, примерно такой спам приходил мне в 2011 году на почту. Это реально. Я, блядь, не понимаю, куда он ушел-то вообще. А, он в эту дверь и заперся там. Я, блядь, хуй знает, он может висит на потолке где-то и ржет. Ебать, конечно, двери. Пиздец просто, блядь. Ее же можно просто из трех автоматов расстрелять, она рассыпется в труху. Они комедию ломают, стоят. My wife, is she all right? She's fine. A little shaken up, though. Swab will need to debrief her. We'll see her soon. I don't know what to say. I think I've given up on her. You're a true hero, man. I'll find some way to repay this, I swear. There's no need for that. I was just doing my job. Don't be modest. I didn't recognize you before, but I know who you are, Mr. Jensen. And I know you weren't supposed to be back at work yet. Thank God you are. I'll be in touch. Count on it. Да, он сказал то, что... Это охуеть вообще. Я знаю то, что вы еще не должны были к работе возвращаться, то есть после такого ранения. Знаю то, что он шеф безопасности в Шарифе. Его там ранили, и он там типа на больничном полгода провалился. И как бы, по идее-то его тут быть не должно. А он тут пришел, всех спас. You made a lot of people happy tonight, Jensen. And not just the men in suits. It's what they pay me for. No. They pay you to put corporate interests ahead of people. You found a way to satisfy everyone. Guess Dr. Reed was telling the truth about you. Megan? What are you talking about, Malik? Before you were hired. She said the papers were lying about Mexican Town. That you weren't fired from the force. You quit when you realized Protect and Serve had become Protect and Serve the corporate interest. Nice to see she was right. You ready to go?
Yeah, get me out of here, Malik. Your wish is my command. Climb in. New orders just in, Jensen. The boss wants Pritchard to examine the Typhoon ASAP. Copy that. Thanks for the lift. No problem. Hey, and, Jensen. I just wanted to say, new look suits you. Like, you haven't missed a beat at all. Thanks. So, how's it feel? Being augmented. Excuse me? Don't take it the wrong way. I mean, I've got a few neuro enhancements myself. Discreet ones to help me fly better. But I chose to get them implanted. You didn't. Now that you had a chance to try him out, what do you think? You're right. I didn't choose to get augmented. And I still don't know if I would have if given the choice. But today felt good. Surprisingly good. Dr. Reed said you'd take to them. Said it was in your genes. Just be careful, okay? A lot of people think there's a reason the human body rejects this technology over time. I didn't peg you for the type who gets caught up in metaphysical debates, Malik. I'm not. I told you myself, I've got neuro enhancements. I'm just saying the choices we do get to make inevitably have consequences. Yeah. Tell that to the bastard who did this to me. I hear you. And you know what? You're not the only person in this place who wants to find him. So if I can help in any way, all you gotta do is ask. I appreciate that, Malik, but right now... You've got to get the Typhoon into the tech lab, right. See you later, then. Oh, and Jensen, the boss wants a face-to-face debrief in his office once it's secure. Roger that. Good night, Malik. В общем, суть диалога была в том, то, что она его спросила, как ты вообще, типа, очень хорошо, тебе все идет, там, типа, эти импланты, там, все дела, типа, ну как ты вообще... Говорит, что у нее у самой есть несколько невральных имплантов, которые помогают ей летать, ну, точнее, пилотировать. Но она выбрала их сама, ну, то есть она сделала выбор. То есть сама решила, что ей нужны импланты. А у него, с ним случился несчастный случай, и его никто не спрашивал. Ему просто жизнь спасали посредством импланта. Ну вот, как бы один из вариантов ответа, который я выбрал, заключался в том, что, типа... Ну, да, там, никто не спрашивал, да, там, как бы, неожиданно, там, неприятно, туда-сюда, багет, лоло. Но, как бы, сегодня все прошло хорошо, и жаловаться, как бы, не на что. И, типа, того, что, говорит, много людей, типа, как бы, страдает из-за того, то, что вся эта херня, все эти импланты, на самом деле, типа, отторгают, и, типа, неизвестно, что еще будет впереди. И доктор Рид говорила, что типа, тебе вообще понравятся импланты, потому что у тебя там это в генах заложено. Вот. Ну, там что-то им ответил, типа, да-да. Ну, типа того, что скажи о том, что все хорошо этим ублюдкам, которые со мной это сделали. А она говорит, ты не единственный здесь, кто хочет их найти. Так что, если тебе что-либо понадобится, то ты сразу говори мне об этом. Ну что, могу похачить? Чьё, блядь, пятый лывак? Хуели совсем, блядь. У меня только один вообще праксис на прокачку чего-либо там. Где тут двоих, чтобы хуячить? Вот, рефлекс-бустер. Блядь.
Activation Cost 2. Ну, пух, короче, пускай пока лежит. Вот сейчас, похоже, наложил. Такой звук был. Обычно при прыжках такого нет. Так не кряхтят. Что у нас в газете? Это ведь не в Хьюстон, вся в имплантах. Это, по-моему, какая-то африканская певичка, которая там попала. Ну да, вот, террорист атак in Lagos 2025. И, короче говоря, она там жутко была ранена, а сейчас в нее напихали железок, и она теперь снова на эстраду возвращается. Ну и, естественно, тут начинается багет на тему того, что, типа, как так, блядь, там, социальная проблематика там. Она, типа, элитная такая сучка, может себе позволить всяческие там лекарства, чтобы это все прижилось и не отвалилось в процессе, а простой человек, он вынужден хуй сосать. Sanders' group to manipulate those thugs. Yeah, but who? Все обсуждают успех, который был в прошлой операции. Собственно, куда мне пиздовать, ёпта? А. Final Fantasy. Well, if it isn't Mahatma Gandhi himself. Come to honor us all with his life-preserving presence. If this is about the typhoon, I'll get to it in a minute. Now, Pritchard. I didn't risk my neck to have you lose it in a pile of CPUs and scuzzy adapters. Well, look at you, using the big words. Don't think just because you hacked through the plant security system so fast that you're an expert on everything computer. There's a reason I can't examine the typhoon yet. Do tell. For your information, I am running a diagnostic sweep on our network and router security to find out how Sanders' hacker got a hold of our codes. I'd have thought the first question to ask is, whose codes were they? Unless you already know. Stick to kicking down doors and shooting people, Jensen, and stop trying to do my job. I guarantee you will get along better. Выбей пару дверей, застрели пару людей, но перестань пытаться делать мою работу. Just leave, Jensen. I'm very busy. Надо было, блядь. А, блядь, точно, я стоял, залипал, думал, что за хуйня, типа, Tech Heaven, а это, блядь, Tech написано просто, технический рай. Просто так, блядь, хуй знает, видимо, какое-то сокращение или типа того. Нет на улицах вообще просто. Идеальный вид из окна. Людей. I'm telling you, Hugh. He may not have put the gun in Sanders' hand, but it was Taggart's speech to the UN that started all this. William Taggart is nothing if not a shrewd political operator. You know that, David. So for the sake of appearances, I have to look him in the eye and let him bullshit me? With a smile. Always with a smile. We'll talk later. О, кстати, пикчейс на Адама. Yeah, how you feeling? I've had better days. Картина у него была. While we're done here, check him with Dr. Marker. Был, короче, трейлер, где он там типа спит. На кушетке ему снится, как ему руки там за место рук делают крылья, он взлетит, и как икар сгорает возле солнца. Letting him slip away like that? I sent you in there to take care of things.
And I did. The Typhoon is safe. Sanders didn't know about it. He didn't even know his hacker was augmented. He's not the mastermind behind this, boss. So you cut him a break? The man broke into my facility and took hostages at him. I thought you were ready for this. I am. Today's attack was just a shell game being run by somebody else. I intend to find out who and why, so that it never happens to anybody again. Good, because so do I. That hacker in Sanders' group, you're sure he was augmented? I pulled his cables out myself. Yeah, well, the police are saying he's not, and they're refusing to let me see the body, no matter how much money I threaten to pull from their retirement fund. Ты уверен, что он был аугментирован? Да я своими руками у него провода из башки выдернул. Ну, пытался отчитать за то, что я отпустил этого хуесоса. Кстати, единственный вариант, где умирает меньше всего народу. Он, я ему говорю, типа, блядь, ты вообще хуесос какой-то. Он даже не знал, что этот хакер был этот самый аугментирован, ну, точнее, с имплантами. Well, maybe they didn't like being held off so long at the plant. Is that my head of security speaking? Or the ex-cop? Listen, Adam. I don't want to squabble about this. I need you to get to the bottom of it. You still got friends on the force. You think one of them will let you into the morgue? Depends who I run into. Get over to the station and find a way inside. Because if that hacker was augmented, his neural hub might tell us who he was. Contact me when you've gotten a hold of it. You got it. Выбора все равно нет нихуя. Просто отказаться от этой хуйни невозможно. Дети и насилие. Нихуя себе он книжки тут читает. Human traffic. Человеческий поток. Ну, понятно, типа. Типичная литература директора большой корпорации. Могу чем-нибудь, короче, не знаю, там поинтереснее почитать. Судя по всему, он просто хуесос какой-то. Шум от нее такой. Нихуя себе. Что это за хуйня? А, альманах. Большая энциклопедия, по-моему, это. Надо уже заканчивать. Пройдите в свой офис. А там будет, короче, бэксайд-миссия о том, как чувак пиздил нейропозит. Его при этом запалили. И сейчас его хотят в жопу трахнуть за это. Ну вот, собственно, здрасте. Hey, Jensen, glad to see you. Damn it. Now I sound like his girlfriend or something. Привет, типа.